Пане Романе, також стало відомо наступне, якщо говорити про наших партнерів Сполучені Штати Америки, що сказав старший директор з питань Європи Ради нацбезпеки Білого Дому Майкл Карпентер. Що білий дім дозволяє бити по території Російської Федерації не лише від Харківської області, але й від Сумської також. Это, это, логично. Почему? Потому что россияне растянуты по всей линии границы. Причем тут еще надо и вопрос ставить и по Черниговской области. Дело в том, что если смотреть там, допустим, юг, юго-восток, район Харьковщины, то есть в направлении в сторону Валуек, это одно. То есть Харьковской области бить по той же Белгородской или Воронежской. Ну а другое дело, допустим, с Сумской работать по той же Брянской и Воронежской. А Черниговская область забыли. То есть надо сейчас этот вопрос решать. Дело в том, что со стороны Брянщины в Климовой и в Клинцах, это рядом примерно уже с Белоруссией, у россиян довольно-таки две серьезные базы. Климова, старый аэродром там база, и в Клинцах серьезная база, в которой тысячи россиян сейчас находятся. И, допустим, нам надо работать из Черниговщины по Брянщине, по крайней мере, по этому направлению. Это как раз те клинцы, над которыми в прошлом году Патриот блуждающий отминусовал 5 российских бортов. Су-34, Су-35, 2 Ми-8 Хребовских и один Ми-8 ПСС, поисково-спасательной службы. И эта база там до сих пор есть. І вона може вистрілити в будь-який момент, тим более рядом Білорусь, тобто вони буквально на білоруській граніці знаходяться. пане Романе. До речі, про винищувачі США сполучені Штати Америки наголосили, що F-16, які будуть передані Україні за цією десятирічною угодою безпеки, яку підписав Віталій Зеленський і Байден. Ці F-16 будуть базуватися. В Україні, а не десь за кордоном, і друге, що каже видання The Guardian, що перші винищувачі F-16, які мають прийти влітку, от самі перші, вони будуть відразу працювати на харківському напрямку, аби ускладнити життя саме росіянам і авіації, яку вони використовують, тобто скидання керованих авіабомб на Харків і область, чи справді це може ускладнити життя Росіянам, якщо F-16 будуть працювати в цьому напрямку? Говорят, обещанного три года ждут. Американцы, скорее всего, 10 лет нам обещанное будут поставлять. Раз десятилетний договор, там же не написано, когда зайдут американские самолеты. Американцы нам не поставили ни одного F-16. Я сомневаюсь, что в ближайшее время они поставят свои F-16. То есть те, которые могут перегнать. Там сотни машин стоит, причем на приколе, которые они могут нам передать. Нам передают F-16, закупленные в Соединенных Штатах или перекупленные на рынке, передают четыре европейские страны. То есть эти европейские страны, как минимум 60 самолетов, ну, исходя из этого в ближайшее время, а так до 85 в течение полутора-двух лет будут переданы, в зависимости от того, как будут F-35 заходить на замену. Это Норвегия, Дания, Нидерланды. Бельгия, то есть эти четыре страны в первую очередь нам передадут, и я думаю, мы с ними будем вопросы заключать, как и, и ну, с ними вопросы решать, как использовать эти самолеты, где на каких базах, и как работать ими, допустим, по российской территории. Уже часть из этих стран нам разрешили работу по российской территории со своих самолетов. Это считается их самолетом. То есть, ну, американцы подождем, конечно, американцев, но еще раз повторюсь, не три года, как, как всегда, а 10 лет. Это как минимум согласно этого договора. Главное, чтобы они потом с него не спрыгнули, потому что механизмы, так сказать, это, аннуляции этого договора, они оставили в самом договоре. Потому вопросы эти есть, и рассчитывать, конечно, на американские самолеты пока на данный момент не нужно. Нам бы Сейчас э, летчиков наших подготовить. Дело в том, что со, самое большое количество баз по переподготовке летного состава как раз в Америке, а то количество лет, летного состава, который там сейчас переучивается, ну, однозначно недостаточно для того, чтобы э, обслуживать или выполнять боевые задачи на тех самолетах, которые нам европейцы передадут. Мы это прекрасно понимаем. И Соединенные Штаты никак в, этой, в этом вопросе не помогают нам, то есть не двигают это бюрократия, это или там, политические, скорее всего, и то, и то одновременно э, механизмы стопорные, которые не дают возможности летному составу э, переучиться. Где использовать F-16 будет зависеть от того, в первую очередь, по крайней мере, будет от, зависеть от того, с каким вооружением они зайдут, это очень важно. То есть какое вооружение будет на этих F-16 и с какой системой поддержки, потому что сам по себе F-16, он не решит вопросы э, тех, не в, не вопросы завоевания превосходства в воздухе, а это один из механизмов, как отогнать российские самолеты, которые КАБы сбрасывают, то есть как отогнать Су-34. Сам по себе F-16 вопросы не решит, то есть это надо как минимум систему, триумвират такой, систем, которые должны его обеспечивать сам по себе в 16 с вооружением, летающие самолеты, радары, в принципе, два штуки нам передают шведы, и хотя бы пара патриотов или СМТ для того, чтобы поддерживать с Земли, поддерживать самолет для выполнения этих задач. Вот, вот, эта, вот эта триада ударная, вот она завоюет превосходство в воздухе на глубину, допустим, там, ну пусть до 100 километров, так это точно сможет, по крайней мере, и тогда прекратятся атаки э, российских самолетов. Если не будет в достаточном количестве либо всех элементов этой триады, либо будет недостаточное количество вооружений, либо не те модификации, допустим, с меньшей дальностью ракеты, то вопрос этот не решится. То есть россияне наоборот сами будут тогда уже охотиться на F-16, и тогда лучше их использовать как раз на другом участке фронта, на Херсонском. Там оптимальный вариант, то есть в малое подлетное время можно расположить аэродромы на... В радиусе, боевом радиусе этих самолетов там до 500 километров, которые будут обеспечены безопасностью от российских хотя бы основных баллистических ракет. Можно их будет прикрыть от крылатых ракет. Вопрос там по кинжалам можно тоже будет решить. Вот оптимально, конечно, использовать F-16 с начала стартового, если говорить о линии боевого соприкосновения. Это по херсонскому направлению. Хотя первые самолеты, скорее всего, будут использоваться, первые пары, которые будут заходить, будут использоваться в качестве Секторальній добавки для системи противовоздушної оборони, тобто вони будуть прикривати якісь сектора центральний і западної України, може бути район Києва. Пане Романе, ви згадали про Петріот, власне, от швейцарці скаржаться, е не гадують, так би мовити, тому що в 23-му році вони підписали угоду. США на купівлю ракет до систем Петріот на суму 300 мільйонів доларів. Але зараз США їм сказали, що вибачте, але ці ракети потрібно передати Україні, тому ви почекаєте. Але загалом підхід правильний, я так розумію, вряд ли це без Швейцарії Швіцарії. Тось такі рішення приймають обоюдно особливо коли є определенне договірні отношения, скоріш всього. убедили и американцы, может быть, и наша дипломатия убедила швейцарцев в том, что определенный пакет ПАК-3, и это как раз это, эти ракеты противобаллистические, на данный момент нам намного важнее. И этот пакет уйдет в нашу сторону. Ну, по ПАК-3 мы уже говорили, Испания их начинает делать сама. Это расходники, потому нам надо просто начать делать расходники у себя. То есть попытаться хотя бы наладить это производство, попытаться к этим технологиям приобщиться, по крайней мере, и нам это будет потом зачет, может быть, что-то свое придумать. Тоже КБ «Луч», как придумала ту же головку самонаведения для «Нептуна». Потому спасибо, конечно, большое обоим этим странам. Ну, а швейцарцам, я думаю, вряд ли кто-то будет по швейцарским банкам наносить удары, так как практически весь мир там держит деньги. Никто же по своим деньгам бить, естественно, не будет.